Вот как тут работать? Меня постоянно подергивает, покусывает, когтями цепляет. Вот я работаю, он вот так делает. Марсечка, я знаю, что ты у нас главный тут. Ну, ты такая наглая морда. Ну, такая наглая морда. Можно я поработаю? Кто тебе на еду будет зарабатывать? Я вот не могу так с тобой вместе прилечь и балдеть.